Кыргыз-Тажик өкмөттөр аралык кеңеши түзүлдү. Буга байланыштуу документке бүгүн президент Садыр Жапаровдун Тажикстанга мамлекеттик сапарынын алкагында кол коюлду. Жалпысынан 14 макулдашуу меморандум бекитилди. Анын арасында туризм, өнөр жай жана жаңы технологиялар, айыл чарба кайра иштетүү жаатында кызматташуулар бар. Ошондой эле эки өлкөнүн ортосунда ишкердик кеңеши түзүлмөй болду. Уважаемый Имамали Шарипович, уважаемые представители средств массовой информации, дамы и господа, прежде всего хочу выразить искреннюю признательность президенту Республики Таджикистан, уважаемому Имамали Шариповичу, за приглашение посетить братскую Республику Таджикистан с государственным визитом, а также за традиционный радушие и теплый прием. С удовлетворением хочу отметить, что наши переговоры с уважаемым Имамали Шариповичем прошли в теплой, дружеской атмосфере, деловом и конструктивном ключе. Хочу подчеркнуть, что политический диалог глав государств является важнейшей составляющей кыргызско-таджикских добрососедских отношений и укрепления доверия между народами Кыргызстана и Таджикистана. Сегодня мы находимся у истоков важного события в истории наших межгосударственных отношений. Благодаря политической воле и решимости нам удалось завершить процесс делимитации кыргызско-таджикской государственной границы. Считаю это одним из самых фундаментальных и действительно важных достижений с момента установления дипломатических отношений между нашими странами. Это поистине прорывное историческое событие не только для наших стран и народов, но и всего Центральноазиатского региона. Мирное разрешение пограничных споров между Кыргызстаном и Таджикистаном получило высокую оценку и положительные отзывы всего мирового сообщества, в том числе со стороны международных и региональных организаций. Мы обсудили весь спектр двустороннего взаимодействия, уделив особое внимание вопросам углубления торгово-экономического и культурно-гуманитарного сотрудничества, расширения приграничных связей, а также вопросам развития инфраструктуры и укрепления межрегионального диалога. По итогам переговоров были подписаны двусторонние документы, которые охватывают широкий спектр двустороннего сотрудничества, таких как торговля, образование, промышленность, туризм и многие другие важные направления. Хочу подчеркнуть, что одним из ключевых итогов переговоров стало подписание совместного заявления, в котором отражено обоюдное стремление вывести кыргызско-таджикские отношения на качественно новый уровень развития. С целью комплексного рассмотрения вопросов двустороннего кыргызско-таджикского сотрудничества подписано соглашение о создании межправительственного совета, который будет возглавляться председателем Кабинета министров Кыргызской Республики и премьер-министром Республики Таджикистан. Мы условились провести первое заседание Межправительственного совета в Бишкеке. В рамках дальнейшего укрепления межгосударственного диалога обозначили необходимость активизации межпарламентского взаимодействия между Жогорку Кеңешем Кыргызской Республики и Маджлиси Воли Республики Таджикистан. Мы провели церемонию возобновления деятельности двух пунктов пропуска Карамак автодорожный и Бордого автодорожный, что является важным фактором развития межрегионального и экономического сотрудничества. Договорились содействовать упрощению процедур пересечения границ для граждан наших государств, включая создание благоприятных условий для торговли, передвижения товаров и услуг. Сегодня кыргызско-таджикские отношения переходят в новый этап развития на основе взаимного уважения, доверия и добрососедства. Особое внимание было уделено экономическому компоненту, наращиванию взаимной торговли, созданию совместных предприятий, развитию индустриальных и логистических зон. В сфере энергетики подчеркнули необходимость завершения регионального проекта КАСА-1000. С удовлетворением отметили запуск линии 500 киловольт Даткасухт в рамках проекта КАСА-1000
в Худжанте в марте этого года. В ходе переговоров была подтверждена взаимная готовность к углублению сотрудничества в сфере безопасности, в борьбе с терроризмом, экстремизмом, незаконным оборотом наркотиков и транснациональной преступностью. Мы также выразили намерение укреплять координацию в международных и региональных организациях ООН, СНГ, ОДКБ, ШОС и других. Мы договорились поддерживать кандидатуру друг друга в международных структурах и совместно продвигать инициативы в таких чувствительных сферах, как изменение климата, водные и горные экосистемы, а также сохранение ледников. Мы также выступаем за продолжение укрепления политического диалога в рамках консультативных встреч глав государств Центральной Азии. В культурной сфере поддержали проведение совместных культурных мероприятий, обмен делегациями деятелей искусства и спорта, что будет способствовать дальнейшему сближению наших народов. Особое внимание мы уделили вопросам гуманитарного характера, сохранению этнической и языковой самобытности кыргызов Таджикистана и таджиков в Кыргызстане, а также поддержке культурных центров, общественных объединений и образовательных учреждений. Мы поддерживаем развитие академических и молодежных обменов, сотрудничество научных учреждений и взаимное признание образовательных документов. В заключение хотел бы подчеркнуть свое удовлетворение итогами сегодняшних переговоров и достигнутыми договоренностями, которые, несомненно, направлены на укрепление и развитие добрососедских и дружественных отношений народов двух братских стран. Уважаемые представители средств массовой информации, дамы и господа, прежде всего хотел бы еще раз искренне поприветствовать вас, уважаемый Садыр Нургужевич, и официальную делегацию Кыргызской Республики в Таджикистане. В ходе сегодняшних переговоров, которые прошли в духе взаимопонимания и конструктивного диалога, мы подробно рассмотрели весь комплекс таджикско-кыргызских отношений. В этом контексте особо подчеркнули тенденцию укрепления регулярного политического диалога на высшем и высоком уровне. Отметили обоюдное стремление к скорейшему завершению демаркации границы и усилению мер доверия в приграничных районах. В рамках переговоров мы акцентировали внимание на развитие торгово-экономического сотрудничества. Провели обстоятельный обмен мнениями по вопросам наращивания двустороннего товарооборота, обсудили в том числе вопросы расширения номенклатуры взаимного поставляемой продукции и устранения существующих торговых барьеров. Мы отметили важность развития связей на уровне регионов, особенно приграничных районов. Обсудили перспективы реализации совместных проектов в приоритетных областях экономики. Это прежде всего в сфере энергетики, транспорта, промышленности, сельского хозяйства и туризма. Особое внимание было уделено вопросам продвижения эффективной кооперации в различных отраслях промышленности и в агропромышленном комплексе. Договорились о продолжении сотрудничества в области гидроэнергетики. Отметили значение запуска линии передачи электроэнергии Худжан-Датка между нашими странами в рамках проекта КАСА-1000. Мы подчеркнули важность полной реализации данного проекта для расширения возможностей участия наших стран в развитии региональной энергетики. Также была подчеркнута значимость активизации дальнейшей координации действий в рамках совместной таджикско-кыргызской водохозяйственной комиссии. В ходе переговоров мы выступили за активизацию бизнес-контактов
В этом контексте принято решение об учреждении Делового совета торгово-промышленных палат двух стран как эффективной платформы для развития связей деловых кругов. Сегодня в Душанбе начал работу Таджикско-Кыргызский торгово-экономический и инвестиционный форум. Уверен, что его результаты послужат реализации целей и задач, определенных нами по экономическим направлениям сотрудничества. Мы детально обсудили вопросы взаимодействия в сфере транспорта и коммуникаций, как на двусторонней основе, так и в рамках многостороннего сотрудничества. В центре внимания были вопросы реализации совместных инфраструктурных проектов, упрощения процедур грузоперевозок, а также развития логистических и цифровых решений. Мы отметили важность активизации работы и модернизации пограничных пунктов перехода в целях создания благоприятных условий для передвижения людей, товаров и услуг. Только что в онлайн-формате мы с Адиром Нургожевичем дали старт работе еще одного контрольно-пропускного пункта на таджикско-кыргызской границе. Убеждены, что возобновление работы КПП Тоджварон-Карамык между Ляхским и Чон-Алайским районами наших стран будет способствовать достижению указанных выше целей. Подтвердили обоюдное стремление к увеличению количества регулярных авиарейсов, а также автобусных маршрутов, в том числе между приграничными регионами. Мы обсудили вопросы развития культурно-гуманитарного измерения наших взаимоотношений. Выступили в поддержку реализации совместных инициатив в сферах науки и образования, культурного обмена, молодежной политики и спорта. Сегодня мы подписали важный документ соглашение об учреждении Межправительственного совета во главе с премьер-министрами двух стран. Принятый по итогам сегодняшних переговоров весомый пакет двухсторонних документов в целом наполнен новым содержанием договорной правовой базу сотрудничества двух стран. Тем самым мы укрепили юридическую основу дальнейшего расширения всего комплекса торгово-экономических и культурно-гуманитарных связей. На фоне нарастающей нестабильной обстановки в мире мы провели содержательный обмен мнениями по вопросам обеспечения безопасности. Сделали акцент на совместные подходы к укреплению стабильности в регионе. Подтвердили наш твердый настрой на усиление совместной борьбы с терроризмом и экстремизмом, проявлениями радикализма, трансграничной преступности, включая киберпреступность, а также незаконный оборот наркотиков. Констатировали приверженность развитию партнерства на международной и региональных аренах. Высказались в пользу дальнейших совместных усилий по наращиванию позитивной тенденции развития регионального сотрудничества. Отметили важность укрепления практики поддержки инициатив друг друга на международных и региональных площадках. Уверен, что достигнутые по итогам визита договоренности открывает новые перспективы для расширения всего спектра двусторонних отношений. Они отражают общее стремление сторон к обеспечению устойчивой стабильности и процветания во благо народов двух стран и регионов.